Итак, что у нас сегодня происходит? Сегодня воскресенье. Это мой портер. Это мой аккумулятор. Сериал про портер продолжается. Я нашел сервис. Как я нашел? В нашем в чате, в Телеграме один добрый человек поднял тему. Второй добрый человек подсказал мне сервис. Спасибо им огромное. Так что чаты творят чудеса. Иногда можно друг другу очень сильно помочь. Мне подсказали сервис, который находится в Люберцах. Я посмотрел по картам, а он, оказывается, переехал. И он переехал недалеко от моего дома. Так что сейчас я ставлю аккумулятор, отвожу им портер туда. Завтра они снимают генератор, я везу его в ремонт. Закрываем шлагбаум. Что же делать? Болтов-то у меня нет. Нам поможет... Блять, он ебаный волшебник, он ебаный волшебник! Как и моя Кокопян достал пакет из лент. Вчера покупали пиво, и пакет нам пригодился. И второй. Так что ходить в магазин за пивом иногда полезно. Ой. Я же на этом портере еще ни разу не ездил. Именно на этом. Передача. Трубка 15, прицел 120. Батарея огонь. Бац-бац и мимо. Странно, стоял же на ручнике, лампочка не горит. Почему? Вот, на ручник убрали. Включили приборы. Первая передача. Сиденье чуть-чуть надо подрегулировать. Говорят, в портере тесно. Я до педалей не достаю. Ну чё, первая передача. Страшно. Страшно, очень страшно. Все, родной. Давай, не подведи. Давай. Нормально. Непередаваемые ощущения. Так, и вроде бы мы приехали. В том же здании, где фитнес. Фитнес, вот автосервис, наверное. Наверное, вот этот.
такая беда. Задние двери. Там уже пипец. Внеплановое включение. Хочу вам показать одну штуку. Встретился со знакомым. Думаю, можешь себе прикупить Audi. Вроде бы обычная Audi, да? Ничего такого необычного с виду. Но есть кое-что интересное. Руль-то справа. Прикольно. Что у нас сзади? А здесь у нас Stella Artois, BAD, кожаный салон. Все на высшем уровне. S-Line. Она, правда, немножко горела. Ну, совсем чуть-чуть. Наверное, восстановление дорого не будет стоить. И стояла она долго. Зато здесь какая красота. Европа. Навигация. Те, кто смотрел мой ролик по восстановлению стекла лобового на транзите, как вы думаете, вот это стекло можно восстановить? Попытаться можно, да? Всем привет! Че, вы думаете, что сейчас в лес иду за грибами? Вроде для грибов уже поздновато. Нет. Сегодня у нас среда. Сегодня обед. Обед пока не у меня. Обед это по времени. 12:30. Мы с тобой идем за Портером. Портер жив. Портер жил. Портер будет жить. А вот, кстати, видно. Видно. Вон он стоит. Диагноз по генератору не подтвердился. Почти. То есть зарядки не было, потому что сгнила проводка. Поменяли проводку. Это дешевле, чем менять генератор. Сказали, что все работает. Так что идем забирать. Еще такой интересный момент. Он же здесь стоит под открытым небом. Аккумулятор у меня был притянут на пакет. Просил, чтобы сняли аккумулятор от греха подальше. Интересно, сняли, не сняли? Нет, стоит. Аккумулятор стоит. Не побеспокоились. Но говорят, что воровства у них на территории не было. Ну, раз не было, значит, будем им верить. Главное, что аккумулятор на месте. Ну что, я остался доволен. Пока. Посмотрим, как оно будет дальше. Мне все рассказали. Мне подарили 2 болта для аккумулятора. Так, что у нас тут происходит? Залезаем. Что мне сказали по диагностике? Сайлент-блоки на рессоры. Рулевой кардан крестовина, амортизаторы перед-зад и обслужить передние тормоза. Ну, у меня там что-то скрипело, пока я ехал. Вы слышали. Так что он говорит, ну, посмотрите, если или ремкомплект купить, или так можно смазать. Стояла же долго машина. Как-то так. 6500 мне обошелся ремонт этой косы. Поменяли косу
и диагностика по подвеске. Ну, все вместе с расходниками совсем. Ой-ой-ой-ой-ой. Ай-яй-яй-яй-яй. Ну, что-то брыжет. Давай! Давай! Я ж говорил, фарам хана. Так. На стекло. Это сюда, да? Давай, давай. Трудись. Погнали. Да, шкрябает. Может быть, покататься, немножко покататься и разойдется, а там уже посмотрим. Ну, обслужить, наверное, надо по-любому. Летим! Не, надо обслуживать. Прям звук такой. Думаю, сейчас пойду в транзит, возьму ключ. Эта сопля меня достала. Этот же ремень болтается. Я уже купил новый. Это будет очередной выпуск серии про территорию Ебаторию. Будем менять ремень. Он рабочий, с пиропатроном. А этот выкинем нахер. Как-то так. Сейчас возьмем болтик, прикрутим аккумулятор. Ой, не смотрите, закройте глаза. Я тут веточки сушу. Вот моя защита. Временная конструкция. Здесь также. Надежно держит, надежно. Сразу ты и не снимешь.
Что у нас по клеммам? Это не затянуто. Эту мы сейчас затянем. А эту я прикручивал. Все верно. Здесь у нас на 13. А вот это на 12. Нам бы надо что-нибудь проложить клеммы, чтобы не замыкало. На всякий случай, пока ничего нет, сделаем такую штуку. Пакет с ленты снова пригодился. Одеваем чудо-защиту. Одной рукой неудобно. Все. Каким способом ты одеваешься? Ты мне расскажи. Непонятно. Во. Ё-моё. Ты мне чё мозги делаешь? Так-то лучше. Дальше. Че ты, блять, не той стороной одел. Сука. Вот же я. Вот этой стороной надо. Правильно. Правильно. Этой же. Или опять не так. Ну вот так же. Так же. Ну так же. Блять, или не так же? Не так. Вот эта херня, наверное, должна отсюда выходить, правильно? А вот едет лягушка-путешественница. Опять же, инсайдерская информация. Вон. Человек с редким именем. Зовут Глеб. У меня рука грязная. Вот эту машину я чуть не купил вместо Портера. Вот именно ее. Смотрите, какая будка. Я как чувствовал, да, что я Аэродинамическая. что нормально рассмотрел, маленький. Ну паркуй. Колхозник. Иди в жопу. Глеб помогает мне снимать ролик сейчас. Как я затягиваю шлагбаум. Вот переход сделаешь с одного болта на другой. Сразу Всё. кусок. Похер. Теперь надо... А что оно один раз пикнуло? Вот это мы будем менять на новое. Микрофон закрыл пальцем. Что ты хочешь? Гони. Попрошайкой. Заебали эти попрошайки. Тебе сколько лет? 20. 20. Вот ты мне в сыновья уже годишься, ты понимаешь? Я говорю, руки от машины убери. Давай. Убери руки от машины. Сейчас стеклоподъемник сломаешь. Ладно.
Что ты машешь? Что ты машешь? Сейчас навигацию мы настроим. Поперли.